И привет-привет. Я краб. Ну и, как вы видите, я в классике. Тут в уголку у меня есть UC. И вы спросите, что я буду с ними делать, или уже некоторые догадываются, но я буду тратить на РП. У меня все сотый уровень. Да, у меня 660. Тут не хватает. Чуть-чуть. Что-то -чуть. 720. Но мы заходим в подарок за покупку. И вот тут забираем. Тут воно вообще недавно, можно сказать, обновилось. И вот тут пристающий. Вообще было 200, но плюс лобочка, Так, тут забираем. И тут. И у нас на балансе Тысяча двадцать. И мы улучшить пас. И... нажимаем Не отсюда. Да. Да. Все. И. Раз. Два. Три. и получаем. Ну, фул робот, сам за О. Прикольный скин самолетик. Шлем. Вектор. Прикольно. Так, эмоции. Костюмчик, реально, ну, мне нравится. Прикольный костюмчик, красивый. Волосы, точнее, головной обор. Бизон. на прокачку. Прокачивали мій бізом. Дуже мені подобається. І найголовніше, що мені дуже подобається, це оця пушечка з скінчиком. То що, як ви знаєте, я метрошник, і в метро буквально чуть на кожну каточку я беру гранік. І тут на гранику буде красивий, такий красивий скінчик. Так що гранік це, типу, із основних пушек, які я беру, типу, в катку, правильно? И тут, блин, такой красивый, прям имба. И рюкзачок тоже красивый. Тоже классный, мне нравится. Украшение. Я его не вижу. Прикольно, тоже. Угу. Наджишку. Э, точный резчик. Ну, тут тоже такая красивенькая, прикольная баги, но ну, баги такие прям яр... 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 яркие, яркие такие. Дымовая граната. О, и ночной гладиатор. Ну, со скин прям такой прям хороший, хороший. На М24. тоже прикольный скинчик. Ой, костюм ночной гладиатор щипаюсь, получаю там кучу юсишек. О, и ага, еще от своих штучек. Еще костюмчик открыли, цей костюмчик, и цей. Так, а теперь забираем все, Семь штучек. Вот так вот сделаем. Теперь заходим. обменять О, тысяча. Хорошо. Теперь заходим вот так вот. И, дай первая десяточка. Ну, первая десяточка не повезло прям. Не помню мне, как я сделала здесь Прокрутики в 5-6, так берил выпав или трейдис. Ну. Но... Ну, хотелось бы 6 выбрать. Но всегда бывает по-разному. Так, у меня еще ровно 600 штучек. Гарантированный самолетик чик допустим, да? Так вообще прикольный скинчики, но... на это просто... 90% на что он выпадет. А, ну, вообще-то... Это покрутим. я сделаю прям... обзор, Ну, вообще, все эти скинчики, все такие какие-то... Интересные. Прикольні. мені нравляться всі прям. Всі скини на пушку там просто. Гарантировано забираємо. Ну це, в принципі, моє перше відео. Там, де я трачу просто ЮСІшка. О! УЗИ. Уже. Не зря уже. Прикольно. Хорошо. Так, ищи 150 ищишек. Ну, не, 150. Ну, короче, все его Уже 150. Ну, в принципе, УЗИшка выполнен. Прикольно. Ну, поки мені на що не буду тратити, то що, блин. в мене тут дуже багато що я хотів, ось. Я прояв. Оце мені вроді би випало зі своєї того самого сундучка. Ну, оце можна було взяти взять. Ладно, не хватає. Вот так вот транжирю. Так. Ну, прикольно уже. Заходим сюда. Кстати, вот я выбыл. Да, ну. Ну, на этом скинчик он, наверное, даже вылетает, но... Ну. ну, сейчас. Не, оце, оце я вот, я Ой-ой-ой, ну, красиво, красиво. Ну, сейчас вот так и фол. Вот цена. Соб... А как сядь, чтоб, типа, его не было прямо сейчас на мне не видно? Ладно, вот так. Да, вот так и... Да, все. Сейчас еще пушечка. У меня уже богато так на граник просто ну красотища на джишку Перо тут такой ну тоже такой классненький классненький ну, ну Ладно, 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 это лучше. Ух ты ж, ⁇ -мо ⁇ белый вообще, красота. Его еще улучшить можно, просто интересно, а если его улучшить... Ну, прикольно. Прикольно, прикольно. Так, заходим в тачку, баги. Ой-ой-ой. Не, ну прям вообще восторг. Просто имба. Так, ну цей костюмчик тоже такой прикольный. А ну сейчас пицы костюмчик. Я хочу еще что-то пить и брать. А, за маска, ладно. А ну, сейчас. А нет, я скин так сам, по себе вот так должен идти. ну, там еще рюкзачок. блин, зачем я этот рюкзачок ты не куплял? Хотя нет, это мне, да, за пять уже типа выпал. Мне. Ну, это таки компактненький. Ну, прикольно, да. Я как раз пит... А скинчик, подходы, как раз и пушечка и рюкзачок. И украшение на него. С типа как телефончик, да? Ну да, это типа телефона. Прикол. Так, эмоция. Она. Вот так. Не, ну... Типа... все прикольно. Самолетик. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, вот такая яркая вся просто. но да. Просто... Хорошо. Ну, да, там, правда, жалко, что... Ну, от робота, от меха. Что последний день сезона и я толком-то не, не поиграю, типа за этим скинчиком. Ну, подтверждаю, что тоже прикольно, Ну, тут хозяин еще. Эм... будем тут менять? Ну. Двадцать девять. О так за его красить можно еще и? Не, я, конечно же, улучшаю сразу. А ну, ну, если я его фоло так покрашу. Оно шапыши. Вот так вот. Вот так вот. Опа. Опа. И опа. Ну, тоже так якось интересно выглядит. Тут можно сколько угодно вот так якось там делать. Всякие вот такие приколы. Так, ну сейчас я хочу зеленый красный покрасить тоже чуть-чуть. А, блин! Я, я думаю, я сюда нашел, Ладно. Ну, зеленый красный, он тоже -то по-своему так. Прикольно. О! У меня все. Сюда. Кстати, 6 штучек. У меня 6 штучек и куда их тут, тут потратить? Я не знаю вообще, если честно. Маска, маски тут такие. Я хотел бы какие то костюмчик, но тут нема. На 6, блин, костюмчик и кое Ну ладно, я... я потом подумаю, что вообще они будут приобретать. Так. Теперь... Ну... Вот, это просто, что такое? Карта на 250 очков. А, это на 8 сезон. Прикольно. А что, что, что ты там возвращение, хотел сказать? Ну... Но... Такое. Такое. Даже не знаю. А, оце... Типа через открытие, типа через 4 дня. Наверное, я куда да. Ну, блин, ну эмоции просто, имба А, нам еще тут вот выпал. Или не? Да, а, оцей, оцей, оцей. Ну. Тоже такой, там, скрытный, прикольный скин. Мене оцей, вообще, с самого начала. Це шостого. Це сьомого сезона. Ну, прикольно. прикольно прикольно, а этот тоже такой интересный, Здесь, типа я эм... кошка можно сказать, ну типа и кенвица, я там. по все так смежено, типа я як... с роботом можно сказать, вот цей скин с роботом Змішаний ну вот меньше, цей... ну не прям с роботом, но рюкзачок, Рюкза... рюкзачок типа як робот, нас, ну, типа телефон, Это тоже все связано, эм, в этом цем... в сезоне в РП все связано, эм, ну я как як это як слово можно объяснить Ладно, объясню по-другому. Ну, типа... Как с роботом и всякой... О, с техникой, да. Все-все связано с техникой. А, да, забыл, забыл. О, все. Это у меня на все есть Так. Ну, в принципе, в принципе. Вот, в итоге монитсы обновления тоже понравилось. А эм. Ладно, ну короче, монитсы обновления, обновления понравилась. понравилось. Ну типа такого, ну то прикольно. Ну, типа, особенно прикольно тем, что ты, допустим, потратил 720 юси, а тебе еще и вратает 720 юси. Так что, в принципе, ты юси вообще не тратишь. А получаешь вот такие два прекрасных скина. Рюкзачок пушечку, яка, ну, в принципе, тоже классно. Виктор. Виктор. Интересный. Но и самое главное, крышка. И не самое, самое главное. Оце. Ну, да, в классике, просто в классике. Цены отцы це вообще даже не часто падает Вообще, это редкость. Но в метро я ж матрошник. матроца просто такая, такая лютая вещь. Цей граник. Ну, вот, реально, я в метро в каждой катке бру. Ну, почти в каждой катке, но, типа, если я просто иду там шестерочку там и так далее, то я даже горячком, тоже часто я тоже беру граник. Ну, типа, и у меня каждый раз на ней будет вот такой интересный скинчик. Кстати, как вы заметили, это эм, у меня прям такой, самый такой лучший скинчик. Это да. и шестого. Но ну, я уже типа два сезона, можно сказать, подряд. Так, за донаты. В предыдущем сезоне и в этом сезоне. Ну, в следующем сезоне я тоже обязательно эм, за доначу на РПшечку. И тоже будет обзор. И что буду Типа я потом уже кидать на кик на прокачку РП Реэл же. А что будет, допустим, я просто там... Ну, любая там какую-то там вот такую вещь, вещичку. Нет, ну то взял. Допустим, че буду я на вот седа на и так далее. Точнее, ну, я как понял, че буду я тратить, типа, и на всякие другие, типа, проколы, кроме РП. Да, буду. Но для этого надо вам прожимать лайкосики. Короче, делать максимальный актив. Надо, чтобы было там, ну, там, багатонько так подписчиків. Е дуже багато. Посмотрим. Короче, чем більше е вы стоите моими подписчиками, чем більше лайків. Короче, три е рази відряд уже сказал. Но по сути, просто чем больше актива, чем чаще я буду так и делать. Ну, типа, если прям будет дуже-дуже богато -дуже актива, то я и буду донатить и на всякие такие прикольчики, как машины и так далее. И выбывать всякие себе уже, там, те самые пушечки прокачиваемые. Ну, и все остальное. Ну, и на этом, я думаю, можно заканчивать обзор. Royal Pass, в принципе, мне дуже понравилось. И, по сути, я на следующий сезон тоже, может, так, э, те самые 720 часов за 12, но не вернуть 720C и просто какие-то красивые скинчики на ну и на прокачку там ті сами пушечки все того конечно же стой ну. и вообще дуже мне понравилось короче подписывайтесь на канал ставьте лайки и больше актива набираем набираем идем короче до тысячи подписчиков ну и на все можно заканчивать видео забыв краб ну и пока пока